вас, Це програма Сторінками історії сьогодні про звичай наших предків завершувати зиму веселими святкуваннями та задобренням природи. Перед періодом постувань слов'яни влаштовували гастрономічні розгули з розвагами, веселими обрядами і навіть весільними домовинами. То все давній дохристиянський зміст звернень до сил природи символічними діями і навіть загоджуванням духів стравами. Як доказ язичницького походження цих святкувань, спалення опудала, що аж ніяк не може мати християнського змісту. Ці звичаї залишилися навіть після зміни у віруваннях. Та й дати святкувань змістилися після хрещення Русі. Масницю починали за тиждень до Великоднього посту. А от язичники святкували два тижні, і до того ж на весняне рівнодення, сім днів до та стільки ж після 21 березня. Отож, про масницю сиропуст пущення або бабське свято. Смажити святкові млинці виявляється справа непроста. Тож сьогодні ми напросилися в гості до знаменитої господині Катерини Іванівни саме на млинці. Дорогі гості, приходите до бабусі на мліни. Доброго, Доброго, Доброго дня. Доброго дня. Приходіть. На, до на млинці, до вас на млінці, пожалуйста. Млинці будуть хороші. 5 яиц, пол-литровая банка кефира свежего, сахар. Теперь приготовили соду, приготовили соль. И приготовим еще кипяток, когда будем разбавлять с содой. Соду мы гасим на кипятке. В яйца сыпем ложку столовую верхом сахарку и начинаем ее взбивать. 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 яйца до сих пор, как мы когда-то взбивали на бисквит. Потом, когда с пена, вот, и Взбили яйца. Вот у нас получилась уже пена. Мы выливаем сюда пол-литровую банку кефира. должна быть пена. Не будет пены, ничего не будет. От, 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 отольем в другую посудину жидкость приготовленную. Так. Э, это у нас будет на разбавку. 7 ложек вот таких. 7. Вот. состоянию по, по работе, а, а мы сейчас поймем, что сколько здесь еще положить можно муки, чтобы ее хорошо взболтать. Доливаем эту, оставшуюся, и разматываем дальше. получается у нас уже крутые блины. Ну, мы хотим немножко делать наподобие налистников, но наподобие русских блинчиков. Значит, мы что делаем? Вот такое количество соды. Можно пить чайные ложки. Пол чайной ложки. Считайте, пол ложки, ложим в стакан. Заливаем. А можно, когда не развести меньше, то получится блины толще. Ну, как хлеб вместо хлеба. А так мы пишем праздничные блины, тонкие блины. И начинаем сбивать снова. Взбивать, пока не пойдет опять пена. Не будет смена, не будут они кухнатые. Не будут они в дырочках. Это значит, что масла не выйдет много. Когда дырочки блины, как масло сейчас будем мазать, то они едят блины в себя. Это вкусно подобное. Празднившие на масленицу, на масленицу, делали раньше только на рушники, на полотенце. Ложили блины. Это так было, заведено. А потім на були у нас були чашки. Це чашки можливо. А поки сковорідка нагрівається, останній штрих. Тестування тіста, пояснює господині. Тісто має стікати суцільним струменем. А от так треба мука тверда, поэтому бліни хороші. Вона робить посадку на дно кастрюльки, де ми розтворили бліни. Простою тряпочка сітцеве, смазувати сковородку. Вот видите, как. Значит блины будут у нас хорошие. Видите, какие бульки у нас. А если бульок нема, значит погано тесто. Погано тесто. Не погано хозяйка, погано тесто. Жижи разведем еще. Но все равно разводить надо кипяточком или кипяченым горячим молоком. Сковорода должна быть раскаленная. Так, ну что, начинаем печь. Они раньше пекли в печи. А на кому вовне жарят эти блинчики на баланти? Мучаешься, что не Мне на великом? надо на великому, чтобы быстренько переворачиваться. Блин у нас хороший. Катерина Іванівна для мая має окрему сковородку. Каже, що на такій не можно смажити інших продуктов. Да, вот этой сковородки, я ее уже не чистила, я же болею. Специально для блинов. Я на ней не пеку ни сала, ни мяса, ничего. Она у меня специально. Это ее вот сковородки, я вам сейчас скажу, сколько лет. С 70-го года она у меня. 70 -го года она у меня хранится. Немножко уже постарела она вместе со мной. Но на ней печь очень хорошо. Потому что она у меня служит только для блинов. А я хочу чтобы то на ней смажете. Вот сало, если туда пожарить, что потом она будет пригорать. Блины будут пригорать. Кожен млинець господиня змастила вершковим маслом, а потім з рушника виклала на таріль. Родичі Катерини Іванівни не зможуть приїхати на свято, проте її млинці буде кому смакувати і нахвалювати. Ми, вже... ми складувати будемо їх ось ми вкладемо так. Тепер втери ми можемо складувати по-другому. Мы можем складывать их вот так. И еще разрезают на 4 части. А сейчас мы сделаем? Мы уже так, возьму эту. вот сюда положим, положим. Вот это у меня ложим сюда. И мы делаем такой фокус. Вот. А эти с маслом. У меня хорошие гости, все соседи. Все они ко мне зайдут, как старые бабушки, на масленицу, на блины. Красиво. Смачно. Все, не надо никаких Цей цикл мав різні назви, а його яскрава ознака пишні застілля, для яких готували різноманітні страви із заборонених у піст продуктів. Тобто, святкові частування були багатими на молочні продукти, яйця і м'ясо. Одне з пояснень наїстися перед постом, проте навряд чи перед тривалим утриманням корисно об'їдатися. на противагу доречніше поступово переходити до іншого режиму харчування. Тож це тлумачення гастрономічних уседозволеностей можна ставити під сумнів. І ще навесні худоба в господарствах селян має приплід, тож молочні ріки і сирні голови гарантовані. А тут тривала відмова від такої їжі. Дивно, є версія, що мудрі хлібороби запасалися харчем для посівного сезону. Ось так поласували сиром і сметаною, і в піст. А молочні продукти селяни язичники заготовляли і консервували для періоду, коли потрібно буде багато і важко працювати у полі, а відповідно і їсти ситно. Побували ми і ще в однієї господині. Ніна Миколаївна має свої кулінарні вподобання і сімейні традиції частування. Тож як готують і як подають млинці в іншій родині, дивіться далі. нам понадобится 250 грамм муки, 2,5 стакана молока, 3 яйца, чуть соли, сахара и масло растительное или кусочек сала, для того, чтобы не подгорали, и 2 столовых ложки сливочного масла. Берем 3 яйца, полстакана молока, добавляем, размешиваем. Молоко обязательно должно быть теплым. Столовую ложку сахара. Снова размешиваем. Добавляем часть муки. Потихоньку всыпаем муку. Две ложки сливочного масла подогретого. И это было уход зимы. А блинчики символ солнца, приход теплого времени года. Ну, с годами этот праздник потерял актуальность, а печь блины всю масляную неделю остался. Принято до сих пор печь блины, приглашать гостей на блины, ходить в гости. А какие вы делаете в вашей семье? Что вы делаете в продолжении этого Блинчики бывают с разными начинками. Вот сегодня мы готовим самые распространенные. Это блинчики на молоке. Начинки бывают разные. Взбитые белки. Обязательно помешиваем. Тесто должно быть однородным, без комочков. Должна быть масса не жидкая не густая говорят как на блины тесто как на блины можно смазать растительным маслом можно смазать салом кусочка а вы чьи, бельщики, бельщики? кусочек сала потому что излишнего жира не остается одним заходом наливают массу один прием. Примерно по круговому движению распределяют однородную массу. Можно использовать разные сейчас широкое распространение керамические сковородки, но ну, как бы давно уже используются чугунные сковородки. Я использую блинную сковородку, она легкая, в диаметре не должна быть больше 20 сантиметров, для того, чтобы блинчики были тонкие, румяные. Можно блинчики добавлять разные начинки. Для этого блинчики не обязательно обжаривать с двух сторон, достаточно с одной стороны. Обжариваются до золотой корочки с двух сторон, подаются. Лишнего жира не остается. Какие семьи с чем Блинчики с телятиной, блинчики с грибами зачастую я готовлю, с творогом. И просто блинчики традиционные с маслом. Детки любят. Но приготовить блинчики с начинкой вот сегодня у нас блинчики с творогом с изюмом можно добавить яичко сахар и вот такая начинка у нас получилась блинчики достаточно обжарить с одной стороны можно разрезать пополам тогда обжарить на сковородке с двух сторон до румяной корочки, такие блинчики. Блинчики выкладываются на сковородку. Сейчас обжарим блинчики с творогом Ой! с двух сторон. В расточном масле обжариваются блинчики до румяной корочки. отцедить если сильно жидкий творог его пропускают на мясорубке предварительно а потом добавляют сахар и тогда творог будет не жидкий блинчики можно на сливочном масле на растительном Традиционные русские блинчики с икрой делаются таким образом. Блинчики обжариваются с двух сторон до румяной корочки. И накладывается икра равномерно. Заворачиваются трубочкой плотной. Заворачиваются плотной трубочкой. И нарезают под уклоном. И вот, и. Общаются такие блинчики с икрой. В нашей семье распространены разные добавки к блинчикам. Это и варенье с апельсинами, это и мед, это и шоколад, и сметана и разные другие добавки. Блинчики готовы. Прошу всех к столу. Я маме помогала, я блинчики пекла, а блинчики с изюмом спечь я не могла. А знаете, в чем дело? Весь изюм я съела. семья очень любит, когда я готовлю, я их разными вкусными блюдами балую. И знаю много рецептов с начинками, с блинчиков. И лакомятся они часто моими вкусняшками. У цей період у сільських громадах звертали увагу на молодь, яка ще не в шлюбі. У багатьох регіонах карали порубків, які не планують одружуватись, бо тривале порубоцтво суворо засуджувалось. А ось між родинами молодих, які планували стати до шлюбу, проводили домовини і родичання. Від того і назва періоду бабський тиждень. Загалом цикл масниці має багато соціальних завдань. Їх важко досліджувати, бо з часом ці знання втрачалися. Дійшов до нашого часу звичай спалювати опудало. Це і жертовність, і символ переходу в новий сезон, а ще ознака неперервності життя. Бо у слов'ян смерть означає переродження у нове життя. Тому спалюючи опудало, усі веселяться і танцюють, вітаючи народження нового. Повернімося до гастрономічних звичаїв. Святкові столи наповнювали усілякими смаколиками, зокрема, символічними млинцями та варениками. По-перше, ці страви готувалися з сиром, маслом і сметаною. А по-друге, млинці то давні символи сонця, а вареники не менш шанованого хліборобами місяця. Ось такими були млинці у нас на Масліну. Якщо ваша родина має цікаві, а можливо і унікальні звичаї, пишіть нам і обов'язково про це розкажемо у програмі сторінками історії. До зустрічі за тиждень.